Владимир Путин в своем обращении к россиянам объявил об изменении условий пенсионной реформы, но он подчеркнул, что при принятии решения о повышении пенсионного возраста должно присутствовать, цитата, «человеческое измерение». И если ответственно относиться к стране, то принцип «после меня хоть потоп» неприменим, заявил глава государства. Все подробности у Заремы Евлоевой. Уважаемые граждане России, дорогие друзья. Президент России в телеобращении к гражданам внес поправки в изменение пенсионного законодательства, которые предложило правительство, а Госдума утвердила в первом чтении. В частности, Владимир Путин предложил повысить пенсионный возраст для женщин не до 63, а до 60 лет. В нашей стране отношение к женщинам особое, бережное. Мы понимаем, что они не только трудятся по основному месту работы, на них, как правило, весь дом. Забота о семье, воспитание детей, хлопоты о внуках. Пенсионный возраст для женщин не должен повышаться больше, чем для мужчин. Поэтому считаю необходимым уменьшить предлагаемое законопроектом повышение пенсионного возраста для женщин с 8 до 5 лет. Многодетные матери должны выходить на пенсию раньше. Те, у кого 3 детей, на 3 года, у кого 4 на 4, заявил президент. Для женщин, у которых 5 и более, все должно оставаться как и сейчас. Они могут уходить на заслуженный отдых в 50 лет, отметил Путин. Для граждан, которые достигли пенсионного возраста по старому законодательству в ближайшие 2 года, президент предложил установить особую льготу – право оформить пенсию на 6 месяцев раньше нового срока. К примеру, если человек должен был выйти на пенсию по новому пенсионному законодательству в январе 2020-го, то он сможет сделать это в июле 2019-го. Что заботит и даже, сказал бы, пугает людей предпенсионного возраста? Они опасаются столкнуться с риском потери работы. С тем, что могут остаться и без пенсии, и без зарплаты. Ведь после 50 работу действительно сложно найти. В этой связи мы должны предусмотреть дополнительные гарантии, которые защитят интересы граждан старших возрастов на рынке труда. Поэтому на переходный период предлагаю считать предпенсионным возрастом 5 лет до наступления срока выхода на пенсию. Повторю, здесь нужен целый пакет мер. Так считаю необходимым установить для работодателей административную и даже уголовную ответственность за увольнение работников предпенсионного возраста. Максимальный размер пособия по безработице для россиян предпенсионного возраста Владимир Путин предложил увеличить с 4 до 11 тысяч рублей. Кроме того, президент предложил снизить стаж, дающий право на досрочный выход на пенсию. Сейчас он составляет 40 и 45 лет для женщин и мужчин соответственно. Его необходимо снизить до 37 и 42 лет, считает глава государства. Уже неоднократно обсуждалось и даже принималось решение о необходимости 25% надбавки к фиксированной выплате страховой пенсии для неработающих пенсионеров, живущих на селе, у которых не менее 30 лет стажа в сельском хозяйстве. Но вступление этого решения в силу откладывалось. Предлагаю начать эти выплаты уже с 1 января 2019 года. Напомню, внесенные правительством изменения в пенсионном законодательстве уже приняты Госдумой в первом чтении. Они предусматривают повышение планки выхода на пенсию с нынешних 55 и 60 лет для женщин и мужчин до 63 и 65 лет соответственно. Нововведение планируется начать с 2019 года и завершить полностью к 2034. Ко второму чтению «Единая Россия» подготовила свои предложения по корректировке законопроекта. В частности, в партии предложили сохранить предоставление компенсации по оплате услуг ЖКХ и проезда в транспорте при достижении 60 лет для мужчин и 55 лет для женщин. Также обеспечить право на получение накопительной пенсии по ранее заключенным договорам. Зарема Евлоева, Новости 24.